Телефонний запис треба прокрутити, що ви сказали? За це одного нашого керівника зараз площать по всіх засобах масової інформації. Ви зараз сказали, окремі статті не витримують критики. Ви втручаєтесь, не можна втручатись. Я втручаюсь скажіть, яким чином? Особіть. Ні, я ні, ні, ну, ні. Чесно, не ні, я ні. можу їм говорити, це пишіть, це не пишіть Не можу дора. Це окремий засіб засіб масової інформації. Якщо ви вважаєте, що ви хочете обозволювати, або створити свою газету, або пишіть в інші. І нічого немає. Я не можу редагувати обласне телебачення. Ми до мене звертається. Що ви там показуєте? Я не звертаюся за них, що показують, а то що писати. Це ж засіб, це ж окремо ж. Ну, вони ж діють на основі е, працівника. Я з вами цілком погоджуюсь. Скажіть, будь ласка, а можна вам задати одне питання? Ви ви зверталися? Ви зверталися народне слово, і вам в чомусь відмовилися? Почекайте, а чому я маю тако, звертатися? І Ні, можна як ви написати, то статтю. Можливо, ви хотіли якусь Я їх не бачу в ваших газетах. Я їх ще маю написати і подати. А як же вони з'являться? Звідки? Це політика головного редактора. Ні, у вас, є якісь претензії до головного редактора, я можна, Сергію Миколаєвичу, відповім на те питання. От справді я згоден, що не нам вирішувати, хто там що буде писати, але загальна думка в журналістських колах, що рівень нашої кірографської журналістики він знизився. З невідомих причин, але все ж таки фахових журналістів, які писали якісні тексти, залишилось досить мало. І саме це питання, одне із цих пунктів, буде розглянуто на перевезті. Хто цю думку висловлює, хай аргументує. І ми поговоримо. Я просто закидаю тези, які будуть обговорені на наступному лютневому засіданні. Переставлю. Я ж не конкретно не кажу. У нас от ми створили. не мы, вернее, мы, мы створили. я не могу что мы строим. Журналист, как бы, да, створил программу «Мы». Тут и всех запрошу. Да. Жодного, будь ласка, вы будете спортов. Так, всех я э, даю. я вам обращаюсь. Э, Валерий э, Константинович, идет на Дене у нас 16-й годы. У меня, и, если, если, еще можно, два, слова. Я, как заместитель руководителя государственной организации партии регионов, хотел отреагировать на определения, которые были сказаны Уважаемый Валерий Михайлович, Валерий Михайлович, вы правильно сказали, что оппозиция имеет право на критику, и вы должны критиковать. Ну, давайте так, чтобы критика она действительно была конструктивной. И не ради критики, а ради развития нашего региона. Тем более, вы, как руководитель региона, в свое время тоже прекрасно знаете, что это такое. Вы несколько примеров сказали, так вот, ну, будем говорить, вбросили такую информацию что да, вот в 2009 году, там, значит, 10 миллионов или 12 миллионов на театр и так далее и тому подобное. Ну давайте говорить дальше, когда эти 10 миллионов или 12 миллионов пришли, 25 декабря, эти деньги можно было освоить за 5 дней? Нет. Это первое. Второе. Вы много говорите сейчас, особенно, вот что мне нравится, сейчас вы об этом говорите, когда, хотя я в свое время к вам, как депутату Верховного Совета, тоже по этому вопросу обращался. Государственная программа стабильного развития региона, добычи и первичной переработки уранового сырья, которое было принято 19 декабря 2004 года, номер постановления Кабинета министров 1691 за подписью Николая Яновича Азарова, первого зама, потому что премьер-министр тогда был в отпуске в связи с президентскими выборами, предполагало на 2006-2030 годы действительно два региона на Украине, в том числе Днепропетровская и Кировоградская область, чтобы были здесь задействованы. Для того, чтобы она, эта программа заработала, нужно было, это я подчеркиваю, в четвертом году, потому что вы на всех уровнях говорите, а дальше последовательность не усматривается. Так вот, благодаря Юле, будем говорить, вашему политическому вождю, вот, было сделано все возможное для того, чтобы ни одной копейки в государственном бюджете на 2006 год, она 6 должна была заработать, и кончая всеми годами ни одной копейки никогда, никакой строкой не было предусмотрено. Поэтому, собственно говоря, она тогда уже и потеряла свою актуальность. И о том, что области нашей предусмотрено было на этот период 1 миллиард. 385 миллионов чистых денег из государства мы, благодаря позиции, которую занимало ранее правительство, ни копейки действительно не получили. И о Новоконстантиновке, вот, по большому счету, говорить здесь то, что кем-то было когда-то начало, и э, кто что сделал сейчас, наверное, не гоже. Давайте будем последовательны и будем говорить совершенно конкретно у кого какие заслуги есть и были. Конечно, много было сделано, в том числе и при вас, Валерий Михайлович. Когда вы возглавляли область, 25 ваших программ, что-то было начато, что-то было не закончено в большинстве своем. Но критика, я к чему? Критика должна быть конструктивной. Ведь мы работаем не тот, у кого знамя побольше или кого лучше, так сказать, позиционируют. Мы работаем на то, чтобы наш регион, в данном случае Кировоградский, действительно выглядел так, как должен выглядеть. Там, где есть нормальные работающие и мыслящие люди, и имеющие под ногами здесь, как бывший директор геолого-разведывательной экспедиции говорил, здесь вся таблица Менделеева. Но, к сожалению, ни золото, ни алмазы, кроме того, что уран 40 больше 40 лет назад разведали и добывают сейчас, и другие залежи, их действительно нужно развивать и позиционировать нормально. А не заниматься только ну, извините, Валерий Михайлович, я вас давно и хорошо знаю, и вы меня тоже. Есть критика и есть критиканство. Давайте, критика должна быть конструктивной. Предложение, которое бы действительно можно было сказать, вот два знамения двух политических сил, или трех, или всех 174, которые привели область вот к таким показателям. Спасибо. Валерий Константинович, я удивляюсь вашей неопознанности. Вы перепутали две программы. Есть программа «Ядерная палова», То там, де кулі Новоконстантіновка, є програма, ви я тоже не браті. Вона називається Сталий розвиток територій по видобуванні переробці, переробці. державої поранової сировини. А я, я не суть знаю сирени. Ну, ви... Так от я вам хочу сказати, що її створив прем'єр-міністр Янукович, цю програму в 2006 році. І Янукович не фінансував її ні в 2006, му ні в 2007 му році, і потім Тимошенко не фінансувала її в 2008 му і 2009 -му році. А поховав її, поховав її, Азаров, який відповів, Сергій Миколаїв це знає, сказав, що цієї програми забути її більше не буде. І сказав, що вона, вона ліквідована, ця програма, Азаровим ліквідована. Точно так, як ми чекали, чекали, коли буде підписана програма між Кіровоградською обласною радою і кабінетом міністрів на 1 мільярд 340 мільйонів гривень. І не дочекалися. Хоча є відповідь того Шазарова, що вона буде підписана в кінці грудня 2011 року. Так що я якраз компетентний в цій справі. І знаю набагато більше, ніж ви. Якщо треба, давайте вдвох зустрінемося. Я вам покажу всю переписку, яка з цих питань у мене є, з клюєвим і так далі.